svættir sá aftur og fljóminn vera mattað. Ég gerst um eiga við dauða sem allt, en lát um meira metta hann með fólann. Ég gengi eigi við hýsvættin en eigi þar sér til. Eru byrðir og illa. Eiti, við býr snæmi. Mist. Нашего отца, Радиасом. Помню, здесь был котел, некогда добытый Тором у Хюмера. Котел глубиной в милю. Миля меда. Жаль тот котел. Наш отец по глупости проспорил этот котел с Сутунгу. Но в нашей пивоварне есть еще Эль. А где Эгер теперь? В Утгарде. Он послал котел Сутунгу, но тот его не получил. Отец решил выяснить, в чем дело. Ну, хватит о нем. Ты здесь в гостях, а мы знаем тайны этой великой земли. Задавай свои вопросы. Я хочу познать неведомое. Где мне искать? Близ Утгарда есть разрушенная башня, что таило великое колдовство. Возможно, часть его уцелела. За колдовство! Да не покинет нас оно! Благодарю за гостеприимство. Но мне пора. Эй, сюда! Не забудь уважить хозяек на этом перу!
нашего отца, Радиасом. Что за звери водятся в этих краях? Говорят, у замерзшего озера бродит огромный медведь из камня и льда. Хватит болтать, время пить! Сколь! Мы расскажем еще о нашей земле. Расскажи мне что-нибудь мрачное. Однажды Тор пригнал змея Йормунганда к нашим берегам. Много судов разбилось, и много йотунов утонуло. Пройди под одиноким деревом на берегу, увидишь. А теперь выпьем за павших. Сколь! Мы расскажем еще о нашей земле. Я хочу познать неведомое. Где мне искать? Близ Утгарда. За колдовство. Сколь! Тебе нехорошо. Эль не пошел тебе впрок. Во рту будто медведь нагадил. Где я? Надо бы узнать, что я натворил с пьяно. Ничего не помню. Все, мне и блевотине. Одежда трайлов. Откуда она взялась? Thank you.
Конунг Хрюкингтон. Отныне свободный вепрь. А, кажется, мы даже сложили о нем песню. Дышит магией йотунов. Все не то, чем кажется. Thank you.
же! Ты не сбежишь. Умри! Заперли с той стороны. Клянусь, я спасу тебя. Найду ключ к этому замку. Кто пленил этого йотуна? Ты из асов. Чёрен день, когда враг кажется другом. Но мне нужна твоя помощь. Здесь недалеко живет охотник. Он потерял рассудок. И теперь охотится на йотунов. Он поймал и избил моего любимого. А теперь хочет содрать с него шкуру. Смилуйся, помоги нам. Где этот охотник? У себя дома спит. Быстрее убей, пока он не проснулся. Ключ от клетки где-то у него. Клянусь, я спасу тебя. Найду ключ к этому замку. Дверь в стене. Это и есть дом охотника? Раньше его тут не было. Гребень для волос. Разве в этом доме есть женщина? Лазунчик! Ты умрешь! Вон из моего дома! Пришел твой конец! Я украшу твоей башкой стену! Нет, нет! Возьми, что хочешь, но пощади! Я не вор, я хочу лишь спасти йотуна, которого ты пленил. Этого мерзавца? Ему и так повезло. А что бы ты сделал с тем, кто повадился шастать к твоей жене? К жене? Да, ей давно пора задать хорошую порку. Она ходить не сможет, когда я закончу. Твоя жена обманщица. Делай с ней что хочешь. Ладно. Оставь того скота в клетке. Я убью его позже. Но я поймаю обоих и спущу с них шкуры.
тот с тобой сделал? Ты мне солгала. Хотела моими руками убить своего мужа. Так добывай ключ сама. Будьте вы прокляты, асы. Убирайся с глаз моих навсегда. В стене. Это и есть дом охотника? Раньше его тут не было. Гребень для волос. Разве в этом доме есть женщина? Ты умрешь! Не твой день, Нидинг! Вон из моего дома! В стене. Это и есть дом охотника? Раньше его тут не было. Ты умрешь! Кто-то подул... В стене. Это и есть дом охотника? Раньше его тут не было. Вот и ключ от той клетки. Нет, нет! Я не вор, я хочу... Этого мерзавца? К жене? Да, ей да...
Ты пленил ее любимого и намерен избить ее саму. Пожалуй, я закончу то, что начал. Тогда не стоило давать мне передышку. Гребень для волос. Разве в этом доме есть женщина? Все кончено. Охотник мертв. О, добрый друг! Благодарю тебя за мое... за наше спасение! Скорей, выпусти его! Свободен. Любимая, я знал, что ты придешь. Он уже мертв. Все, с ним покончено. Тогда его дом твой по праву. И мы сможем начать новую жизнь. Ну, сперва я отдохну. У меня все болит. Осмотрись вокруг. Всюду мягкий мох. Трудно представить, что это вещь на руку. Тут нужно быть осторожнее. Чёрт, как такая громадина сюда попала? Этого тут раньше не было. Здесь трудно отличить морок от правды. Thank you.
Стань моими глазами, Сюнин. Нет!
Кончили.
Если узнают, пощады не жди.
Ха.